извиняюсь, у меня такой вот немного телефон, когда я немного дергаюсь. Вот у меня все же есть небольшие догадки, что могут быть. Но я думаю, в общем, это что-то такое непонятное. Ребят, я рассказала одну историю. Однажды мы с мамой ложились спать. Моя сестра уже собиралась уходить куда-то. Я уже не помню куда, но какие-то стуки в дверь были. Мама предполагала, что это просто там сквозняк. А я вот думала, что что-то такое. Она сказала мне пойти посмотреть, кто там. Я никого не увидела, когда продолжала ходить к моей сестре. Так вот, и сейчас я вам покажу, какие здесь дома. В общем, сейчас вы убедитесь, что здесь точно был двухэтажный дом, по моим словам, мамы. Вот видите? И посмотрите на этот дворик. В нем совсем неинтересно играть. Он вообще маленький. Вот. Там вообще у нас нормального двора нет. У нас нормального двора нет, только если куда-то далеко, ну недалеко куда-нибудь, благо там сходить можно, покататься на качельках в каком-нибудь другом месте. Но у меня есть некоторые, в общем, я думаю, но это не может быть правдой, потому что мы живем на 6-м этаже. В общем, не может быть такого, что кто-то упал с 6-го этажа. Ой, я не знаю, что это было, но мне эти штуки бесили. В конце концов, мама решила открыть дверь. И все, больше этих штуков не было. В общем, у меня вопрос, что это было? Может, когда строили, кто-то сюда приходил смотреть, просто потихоньку, по секрету зашел и случайно свалился. У нас такой мысли нет? Напишите в комментариях, может, у вас есть какие-нибудь мысли. И еще меня интересует, что вон там вот. Если вы видели, там вот стоит небольшой вот такой вот здание, в общем, не здание, а вот там лестница есть. И там как будто домик, как почти домик на дереве, железная крыша, если вы видели. В общем, мне интересует, что же там такое? Неужели там никто не живет? Там что-то происходит? Еще меня интересуют заброшенные места. Но мне запрещают туда ходить. Но мне хочется, особенно в то здание, видите, вон там вот. Вот за вот этими зданиями, там, где забор, там, где написано памятник, там здание, вот, видите? И там, туда вот я хочу сходить, но это невозможно в крайнем случае, так как это невозможно. Просто я уже... Ну, я в смысле никогда не пыталась, но теперь мне это заинтересовало, я только сейчас это говорю, что мне туда хочется. В общем, я очень туда хочу, но я никак не могу туда добраться. Там вообще иногда я видела, как некоторые люди, ну и некоторые взрослые дети лазили по крыше. И мне интересует, что же там такое? Неужели там кто-то раньше жил? В общем, если у вас есть какие-то догадки по тому зданию, да, зданию, там, где написано памятники. В общем, мне интересно знать ваши комментарии. Мне интересно знать ваши догадки. Что же там было? Еще это сейчас увидела. В общем, я и всегда там видела, вот, когда смотрела в окно. Увидела какие-то вещи. Интересно, что это? Мне очень туда надо теперь. Но я не знаю, как туда добраться. Это, наверное, скорее всего, вообще невозможно. В общем, если у кого-то есть догадки, то пишите мне в комментариях. Пока-пока-пока. Я создам канал. Вот, я уже сняла видео, и думаю, я создам новый канал. Я уже, конечно, делала канал, но я так и не смогла снять видео, потому что, в общем, у меня будут разные там челленджи, скорее всего, может быть. И сегодня ко мне в гости придет Марина, моя подружка. Она скоро придет. Сейчас, смотрите, сколько времени. 12:06. В общем, она скоро придет, она к часу должна подойти.
В общем, всем пока-пока, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. И нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Пока-пока!